Все, она снимается. А как я увижу, что она снимает? А не видно, только там. Только, ну, Только так запись. скажем, Наш надо- спасительный камин. надо чувствовать прицел. Да, Этот камин. Чувствовать прицел надо. Вот так отдыхаем. Загородный домишка. Чик-чик-чик-чик. Вот. Какую картошку хочешь? Папа пришел, маму Нет, подожди, спрашивает. смотри, вот сейчас будет первая, да? Да. И сразу там еще первая ставим. Ну давай сделаем. Ну, лук. Лук же завтра, наверное. А морковку начистить не что пусть надо, да, на завтра? Поэтому, наверное, Смотри, еще во-первых, сейчас надо помыть грибы, сделать грибы на закуску. И картошку. Давай мы сейчас начистим и сварим картошку. сметана есть? Сметану не видела. Знаешь, что есть? Есть скисшее молоко. потому что Скисшее эфир молоко, такой. из которого можно сделать сметану. Ну, с маслом, с луком тоже вкусно. Ну да, да, когда промыть. Бай! Ничего, все, повесим. Все, там гвоздики есть. Сань, там гвоздики. Ага. Не попал в гвоздик. Ничего. Делаешь? А картошка, чтобы горячая была картошка или что? Почистить надо картошку. А во что? Во что будет готовить картошка? Это со шламом. Картошка? Я знаю, что надо тебе ссылки сейчас будет. Все по правильно. Все ништяк. А, здесь можно и сюда, да. Правильно. Где-то пол-ведра. Можно будет небольшой это самый лекторий семинар приведем, а? Присоединяйтесь. Да, просто сейчас была дегустация. Экшн камера вас снимает, так что язык постарайтесь не заплетать. Язык Разработайте язык. Все нормально. Всё ништяк, Сейчас оппонент подойдет. Оппонент. Алексей. Здорово. О вреде алкоголя. О вреде здоровой пищи. Сейчас оппонент подойдет. А ты что пьешь-то? Я себе пиво греем, кстати. Да, но мы сейчас будем болтаем греется. Знаешь анекдот, да? Я просто Гриша налил, мне жалко его выливать, но пить его невозможно, надо нагреть. Вылей. Погреть надо. Я просто... Не то, что пить невозможно, просто холодно. Скинь капюшончик. Анекдот, что-то- знаешь, про эти самые, да? Рассказываю. Приходит чувак в кабак. Садится за стол, то есть заказывает Опа, пиво, выпивает, вторую выпивает, третью выпивает. И смотрит, Че, за руки. Лен, потеплила сразу, да? Как расстегнула, она сразу Вот, ну, какие-то Другая красные, идея. более перец там вот. Дает официант свет, слушай, Не, чё ну это все равно, такое, чтобы прогреться, надо раздеться. Они тут была компания, тут вот мерились своими болтами, да? Он такой, ёпта, блядь, у меня же больше всех. Нет, С другого края. мерили. А где автор, а? Тимур Тимура. схватил какую-то бутылку и как будто прятал, бежал, выбегал как будто Нет, прятал. Тимура вынес Записываешь, что ли? Да. Да, мигает, да. Тимур вынес бурбон, на что ему сказал, то, что бурбон хорош. Свой бурбон. Нет, блядь, он все дырил. Я же знаю, чем. Нет, нет. Как бы... Значит, и у тебя тоже будет. Это видео или? Нет, Чем это? Вот. Как обычно, да. Мы будем мериться этими самыми болтами, да, не бурбонами. Подожди, еще раз. У меня кукурузы... Я буду несколько фоток. У меня кукурузы нету, поэтому только болтами. Хорош, Будешь? Сразу удалять. Не, я просто Не кажется, знаешь, кажется, что нарисовали человека и все. А когда А тут, вот, блин, когда- живой подыхать. Еще шляпа это.
что камера это не показывала. Это понятно. Я там А? реально Это я так понял. вкалывал. То есть это вот сегодня Таранг. у меня есть вот отпуск, да, вот сегодня я приехал, смогу сидеть на ряд. Смотри, это у тебя По-моему, была это Борина, это проблема Таран. с пожаром. Ну, точно Таран? Таран. Столько вариантов перепробовал. Как-нибудь хоть, блин, куда сунуть, блядь, куда-нибудь. А? Ни хрена не получается. Пусть туда. Как тебе сказать? Не, Я ну, Гришу В этом готов есть был проблема, задушить в 2 так часа что ночи, я вот, Гришу деньги отдать, готов был задушить. Я вышел, покурил 2 сигареты, в этом есть зашел, проблема, потому что вот, лег. когда кто-то не хочет, Самое наоборот. Короче, до 6 утра это было нереально, пока, я видимо, он деньги, протрезвел. не принимаю, пока у меня не кончилось. Ну да, и тогда я уже он уже так подуспокоился, и я тогда уже задремал. я вырубился вообще. Я думал, он храпеть будет. Я рядом. Да? Ты чё, в таком состоянии. Если нужно что-то Я почему первый ушел спать, что я боюсь, я не засыпаю при храпе. А тут Гриша мне прям вот так вот в лицо такой. Реально, Гриша, я тебя задушу. Я вышел, никто не храпел, кроме Гриши. Ну, порядочный. В 2 часа у меня ночи еще есть человек. никто не храпел. Вот с 2 до 6 Наверное, Гришиного храпа все замолчали. замолкали все птицы на улице, замолкали, блядь, потому что я вышел, тишина, блядь, полная. Ну, не, ну ладно, ну храпит, отвернись и храпи. Он на меня вот так вот прям медведем наваливался и прям в ухо такое, или в лицо, блядь, прям вот, в глаза так. Гриша. А утром встал и говорит: Дима, помоги мне, спаси меня. Что надо сделать? Я говорю, водички принести, чайку, что надо? Он: ёбни мне молотком в бошку. Дай немому сказать, а? Мы тебе... Анекдот есть такой, когда вот 2 быка идут, один такой вот, молодой вроде меня такой, а другой такой, Сейчас потихоньку спустимся. собираются там вот на холмик, да, вот, кто-то гром пасется. Леш, я тебе секрет открою. Он вчера этот анекдот рассказывал. Сейчас потихоньку спустимся и перетрахаем все стадо. Ну, в общем-то, вот, мы никуда не спешим. Здесь весь бизнес такой, что вот торопиться некуда. Ну, есть куда торопиться, да, жизнь коротка, время мало. Но, к сожалению, вот, просто вот, пускай все идет так неспешно, потихонечку, вот, работаем. Я последние там 3 недели вот, Прикольная дровница, хочу вам сказать. Березка отделана. Что не видел? Вообще не видел? Сбил. И 100 винограда, понимаешь, сделал тонну 200 вина. Это нормально. Так, пацаны, там это шкурный. Это донской вин. Где Тимур, а? Я его там... Тимур вас ищет, наверное. Бегает. Как ищет? Он обидел, что ли? А я ему сказал,